Заступник генерального директора национального заповедника софия киевского Груздо сергей николаевич и был построен в 1037 году, ему уже почти что тысяча лет. И он, конечно, за свое время конструктивно требует очень внимательного ухода и обслуживания. В связи с надлежащей ситуацией с, повышением, с огромным количеством выпавшего снега, понятное дело, что есть такая, скажем так, опасность, подъема уровня грунтовых вод после таяния вот этого снега. Поэтому мы обратились в Министерство назначальной ситуации и к Киевскую державную местную администрацию с просьбой помочь нам вывести снег, так как у нас техники и людей в достаточном количестве, к сожалению, нету. Мы хотим поблагодарить Министерство начальной ситуации за то, что они оперативно, фактически в тот же день откликнулись на нашу просьбу, прислали сотрудников. Они нам очень, очень помогают в плане уборки снега, и они с помощью их было забеспечено, ну по крайней мере присоединение их и организация техники. Вот технику нам надал Ки Киев. Вчера работали э, фактически всю ночь и закончили работу только сегодня до 6 утра. Вывезено было больше 40 КАМАЗов автомобилей Вот снега. Ну, я не знаю, там, если перевести это в кубические метры, я думаю, что специалисты могут посчитать и сказать, сколько. Вот. Сотрудники МНС делали ту ювелирную работу, которую не может сделать техника. То есть ручную отгребали снег от фундамента собора, вот, чтобы не повредить наши очень хорошие травяные насаждения, которые много лет мы культивировали. Эта вся работа делается руками. Вот. Ну, что сказать, за эти два дня сделана очень большая работа, и мы Уверены, что надзвичайная ситуация нас уже не ожидали. Мы ну, фактически ликвидировали возможность подтопления и поднятия грунтовых вод на территории нашего заповедника.